С, с конца мая находился на блокпосте. На вооружении блокпоста был автомат Калашникова, ак 45, и 5 пистолетов Макарова. Оружие на блокпост привез человек этот одним из, скажем, наемников, может быть, Российской Федерации, может быть, еще какого-то государства. Но что он не местный, и это было однозначно. Да, Патрулировали мы в ночное время район свой, потому что очень многие пытались поживиться за счет других. Что касается ДНР, ЛНР и отсоединения какой-то части государства и присоединение другого государства. Мое мнение, это все не нельзя рвать государство на части. Оно должно быть целым. Людям, которые по сегодняшний день, скажем так, прибывают в ополчении или в войсках, например, в мой вам совет ребята, Бросайте это дело и привышайте, и живите сильно. Спокойно и нормально.